Мы мы содержим, потому что я охуенно не могу от них поговорить. Очень боятся, потому что они проводили. Так, поэтому, знаешь, ну расскажи, значит, купольная камера, расскажи, что женщины сидят Расскажи, что мы, извините, живем, вы живете, как бы, ну, как бы, за нами сидят женщины. То есть мы какой то извлеченное восприятие имеем. Эти фашисты осветили мужчины, за нами сидят же женщины. Вот я имею в виду про камеры наблюдения. Да про камеры да. да. Наблюдения. Я это, об этом говорил. Да. То есть на данный момент, да, и хотелось бы отдельно сказать, что что касается содержания по стране, где содержит по страже незаконно. Да, Они должны избрать альтернативный. С самого начала должны были избрать альтернативный способ меры за побежному запаску. Значит, они умышленно содержат меня, то есть пытаются корпоративно со мной справиться. Здесь речь идет о круговой пороге. То есть у нас милиция, прокуратура, суды, это общая связка. То есть круг замыкается. Почему беркута били людей на улице? За то, что они знали, что их действия будут без наказа То есть, соответственно, из людей на улице, нанеся им повреждение, повреждения, они никогда не понесут уголовную ответственность соответственно, прокуратура никогда не будет расследовать эти уголовные дела и никогда не найдет виновных. Соответственно, суды не, не, будут никогда избирать в отношении Беркутов меры за победу Такая же ситуация и здесь, и как бы это, как, это, это как пример угловой пороге. Поймите, на сегодняшний день суды превратились фактически в административный орган, который утверждает те обвинительные акты и те требования прокуроров, которые им выставляют. То есть, если прокурор говорит, вот столько-то, столько-то, такой-то срок, суд просто утверждает. То есть, объективности в рассмотрении дел уголовных не существует. На данный момент в тюрьмах, чтобы вы понимали, в тюрьмах люди содержатся по 3,5 года. По четыре с половиной года содержится безосновательно. То есть на данный момент надо говорить, что на в условиях содержания именно тюремного, в условиях содержания речь должна идти вообще о. Это глобально, Это, кстати, правозащитникам, кто здесь присутствует, присутствует, надо обратиться, чтобы содержание тюремное, содержание под стражей должно приравниваться один день к двум, потому что особые условия содержания, час прогулки, это не лагерное содержание. Поймите, люди ограничены, люди живут часто в таких условиях, что, ну, есть это, вот еду вообще практически невозможно просто не зайдут. да, Слушайте. То, что касается, то, что касается условий содержания тоже, условия содержания у всех разные. У кого больше могут родственники помогать, слава Богу, почет и хвала, люди более или менее как в тюрьмах содержатся благодаря своим родственникам, да, лучше. Те, кто не могут, соответственно, ну, фактически ведут нищенский образ жизни. Слава Богу, что поддержка внутритюремная, внутри слава Богу, что ну, есть как бы люди нормальные, которые организуют поддержку и поддерживают людей в тюрьмах. И не в зависимости от твоего социального статуса, это огромное спасибо. Это ну, какой-то, знаете, человечность, которая располагает и тебя к этим людям. Да? Ты становишься как бы их, со составной их обществом. Вот. Еще раз говорю, господа, надо ставить вопрос перед народными депутатами, чтобы также у нас содержание под стражей в тюрьмах, да, в данном случае в следственных изоляторов, один день приравнивался к двум. Я вам скажу, что половина, половина тех, кто сейчас содержится, даже сейчас содержится в лагерях, если им засчитать этот срок содержания под стражей в тюрьмах, они выйдут. Они реально просто мучаются. Они их содержат по три с половиной года, по четыре с половиной года. То есть с учетом этого у них все срока позакрываются и люди просто выходят на свободу. Они реально люди, просто мучаются, просто мучаются. Это не, это не исправление, это просто людей приводят в такое, как бы их гнобят и приводят в сотское состояние слава Богу, почет и хвала тем, кто держится, кто не сдается, те, кто борется, те, кто судится. То есть их специально загоняют в такие рамки, в которых человека принуждают пойти на условия прокуратуры, на условия суда, то есть на какую-то сделку. Да? То есть это нечестно. Это нечестно, прежде всего, перед гражданами Украины, это нечестное, нечестное отношение, поскольку у нас равная сторон да, в уголовном процессе. Это прежде всего нечестно, это неблагородно. Власти, власть неблагородно относится к своим гражданам. Да? Это мягко говоря, неблагородно. То есть, еще раз говорю, это очень важно, очень важно. Обратите на это внимание. Ну как, ну, представьте себе, вы не представляете, что такое в тюрьме содержаться ну, 4,5 года, да? 3,5 года. Это, это кошмар просто. Так, а если реально этот срок зачитываться будет день, то в таком случае человек отсидел 7 лет, ему проще сразу же освободиться и уйти.